Далее. Если вы чувствуете в себе способности воспитывать детей, учитесь считать и писать, обучать математике, информатике, физике, языка, прививать любовь к труду и спорту, если вы не представляете свою жизнь без экономики, психологии и стремитесь стать руководителями. Если вы готовы обучать детей с особенными потребностями, тогда спешите к нам. Донбасский государственный педагогический университет. Итак, для тех, кто мечтает работать воспитателем в детском саду, увлекается социальной работой, функционирует педагогический факультет. А те, кто любит Учатся на факультете физического воспитания. Дети мечтают помочь детям сделать первые шаги в школьном обучении, выбирают факультет подготовки учителей начальных классов. Для тех, кто склонен к технологиям и чертежам, конструированию и дизайну, функционирует технологический факультет получить профессию филолога и учителя украинского, русского, английского и немецкого языков помогают на филологическом факультете. В мир математики, физики и информатики сторонники точных наук попадают участие на физико-математическом факультете. Для тех, кто неравнодушен к бухгалтерскому учету, имеют управленческие способности стремиться окунуться в мир психологии, всегда открыты двери факультета психологии. Это Представляя свою жизнь без оказания помощи в обучении детям с особыми потребностями, всегда рады на факультете специального образования. И все эти перспективы для абитуриентов создает Донбасский государственный педагогический университет. Все мы любим сказки, и наши студенты не исключение. Мы хотим показать вам свою сказку «Алиса в стране далеко». Внимание на экран.